И это началось лет 5 назад. Друг сказал, давай, от одного раза ничего не будет. Один раз, второй раз, третий раз. Так я втянулся. Начали уходить деньги из дома. Жена была в шоке. Потом рядом с домом открылся БМП Мото. Все стало еще хуже. Я стал там зависать все чаще и чаще. Это превратилось в безумие. Жена говорит, продай мотоцикл, но было уже поздно. Последний раз я купил себе руль с распоркой. А нахуй? У меня даже мотоцикла нет. И я понял, это сумасшествие не остановить. Я начал наслаждаться. А в этом БМП Мото подскажет.